Привет! Сегодня мы будем дорабатывать на нашем Ford Explorer бренчащие тормозные суппорта. Также можно попробовать доработать на других автомобилях. Выражается это в чем? Значит, имеем вот такой вот тормозной суппорт, и он у нас вот так вот тут брякает. То есть на ходу, когда едете по кочкам, он начинает бренчать, когда выжимаете тормоз, он не бренчит. Это можно так вот выявить эту проблему, что это именно тормоз, суппорт тормозной бренчит. Бренчит, потому что у нас изнашиваются направляющие болтов, вот этих вот нижних. Болты менять уже бессмысленно, менять надо только всю скобу тормозного суппорта. Это нам бессмысленно. Здесь, видимо, у нас пыльничек вот был порванный в свое время. Пыльник здесь был, видимо, порванный в свое время. Все это там разносилось. Теперь он вот так вот у нас бренчит. Дорабатывать сейчас будем каким образом? Откручиваем вот этот болт и вот этот вот маленький на 13. Вырезаем с нержавейки или оцинковки вот такую ленточку сюда по длине. Обрезаем ее, сверлим два отверстия. Прижимаем суппорт туда вот вправо. И в натяг все это закручиваем. И за счет ленты у нас суппорт будет перемещаться вот в этом направлении, так сказать, в осевом. При работе тормозных колодок это будет необходимо при изнашивании их. Но вот так уже не будет ходить. Изготовили вот такую полоску. Так вот она выглядит. Уже болтик один вставили. Сейчас вставляем болты все свои на свои места. Закручиваем. Наживуливаем второй болтик. Прижимаем суппорт. Влазит с натяжечкой. Даже еще вот не затянув, у нас уже суппорт не болтается, не бренчит. Вся процедура по их изготовлению установок этих приблуд занимает не более 20 минут на обе стороны. Затягиваем болты, делаем то же самое со второй стороны. Таким образом у нас ничего не бренчит, не болтается, менять ничего не надо, все работает. Подписывайтесь на наш канал, всем удачи!